почему никто не хлопает. Із застебнутими ременями безпеки до вимкнення табло застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишені крісел та на багажних полицях, будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на наступний рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та пройдіть до необхідного терміналу та виходу на посадку. З якому за подорож з МАУ нам було приємно спілкуватися про вас, то ми завжди будемо раді бачити вас серед наших гостей. Бажаємо приємного перебування в Дубаї або гарного продовження вашої подорожі. До побачення та приємного вам вечора. All ladies and gentlemen, welcome to Dubai. The local time is 20 minutes to 2. Please remain seated and keep your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off. Before leaving the aircraft, please make sure you have your personal belongings with you. Check seat pockets and overhead bins and be careful when opening them. If you have a connection flight, please observe airport screens and follow signs to the appropriate terminal and boarding gate. Thank you very much for joining us. It was a pleasure to carry you on board. We are always glad to see among our guests. We wish you a pleasant stay in Dubai or good continuation of your trip. Goodbye and have a nice evening. Уважаемые дамы и господа, добро пожаловать в Дубай. Местное время 1 час и 40 минут. Пожалуйста, оставайтесь в креслах с застегнутыми ремнями безопасности до отключения табло «Застегнут ремни». Перед выходом из самолета убедитесь в том, что вы не оставили личные вещи в карманах кресел и на багажных полках. Будьте внимательны, открывая их. Если вы пересаживаетесь на следующий рейс, пожалуйста, обратите внимание на информационные мониторы и следуйте в необходимый терминал или к выходу на посадку в самолет. Благодарим за полет с МАУ, нам было очень приятно заботиться о вас, и мы будем всегда рады видеть вас снова среди наших гостей. Желаем вам приятного пребывания в Дубае или хорошего продолжения вашего путешествия. До новых встреч, приятного вам вечера. Да, ну что, посмотрим. Ваша выставка.